Так, снимем видео. Сегодня 28 число, воскресенье, 2016 год. Город Одесса. Сейчас покажем. Вот это такой чемоданчик. А в чемоданчике, сейчас откроем. Опа! Такие башки. Ну тут где-то ставриду мы поймали. Вот ставрида. Такая ставрида. Вот. Одна. Тут еще одна ставрида. Вот еще одна ставрида. Вот такая. Сейчас. Где-то еще была ставрида. Вот ставрида. Есть еще ставрида. Сейчас достанем. Где-то была ставрида там. Да. Тут. Где-то была ставрида там. Короче, она там за бычками где-то. Такие бушки. Вот сейчас покажем, где мы ловим. А ловим мы вот здесь. Вот Даня. Даня, скажи здрасте или привет. Привет. О, привет, да. Вот наживляет рачка. Покажем, как он наживляет рачка. Рачок, вот крючок, рачок. Да, и забрасываем. Вот, ловим. Вот Одесский пляж пошел. Одесский пляж. Волна сегодня, ветер очень большой. Вот тут. Опа, у меня что-то клюет. Опа. Блин, клюет что-то. Тихо. Надо же как-то снять, блин. Как-то снять. Сейчас будем тянуть и снимать, блин. Как же снять, блин? Вот так вот сниму. О, вот так вот. Ну, не знаю, снимает она или не снимает. О! Вот это вот. Ой, я поймал. Видно, да? Кажется, видно. Даня, а ну придержи, я так сниму этого красавца. Вот такие бычки ловятся в городе Одессе. О, вот красава, она. Жирненькие. Ну, Даня, поближе, вот так поближе, блин. О, красавец. Тут удочки на самодур. Вот, стоят. На ставриду. Там дальше лодки стоят, рыбачат тоже. Здесь видно, может, солнце отражает. Вот так вот море, волна большая. Ну, Даня, что, поймал, да? Ну, давай покажем. Сейчас я эту сторонку положу, вот этого красавца сниму. Ну, Даня тащит бычка. Что, ты ж ты поймал? Пустой крючок. Да, ну ладно. Такое видео у нас маленькое. Волна, вот сниму волну. Волна. Лодку, блин, подбрасывает. Такая рыбалка у нас сегодня. Воскресенье. Ветер сильный. Смотрю, там лодки стоят. Да, ну вот бычка я такого красавца поймал. Да, вот он, красавец. Нет, солнце отражает, вижу. Снимаю, да? Вот, красавец такой. Красавчик, да. О, да, не клюнула, сейчас снимем. Не клюнула? Давай. Она уже обожала у тебя. Все, Даня, говори, пока.